Всем привет! Сегодня у нас осмотр вот такого красивого обрамления из натурального камня мрамора линейки Black Gold для нашего телевизора и биокамина. Данный камень толщиной 2 сантиметра и такое громоздкое и массивное изделие, довольно увесистое. Для того, чтобы все смонтировать надежно и качественно, нам нужно хорошее надежное основание. Для сборки нашего основания, в частности для вот таких вот тяжелых деталей, мы используем профиль фирмы ТЦ. Идеально подходит для сборки таких массивных конструкций. Для монтажа мы использовали клей Литокол К98. Помимо того, что мы нашу деталь приклеиваем к основанию, мы ее еще везде страхуем крючками. Всем спасибо за внимание. До новых встреч.